Thank you.

Спасибо. <laughs> полностью измельченный продукт туда нет, и поступая на протирочную ступенчатую, протирается, получаем томатный сок, он андрей

Мелкой посолки пока нет. Да. А часу, же дом, да, желание да, да. у нас помощь на вонтар для всех. Фассовки са у саки чипа, возможно, какой-то синоплодные продукты, пасты, ну, то есть то на что будет просто. Ну, уже пойдет, уже пойдет, да, я Кто хочет себе такую домоустановочку? На, это на прокат. Это ухо. Это ухо. Дома да. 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 Самогонку можно Администрация финансируется? Весь район на поезде, наверное, финансируется. Сейчас мы посмотрим. То есть это как это раз... раз. Паски, по Да,

Выход ну, классный, но в зависимости от сухих, какие изначальных помидорок находят. Один да, в да. пяти, Смотря и от заданной концентрации, если мы варим пасты. У нас есть вопросы будет Будет томаты, Томаты, значит, заключаются договора. Это Тюрюпинский район, да. Потом, значит, договор Приспинский район, это Каховский район, то есть все фермера, какие работали с да, Ну, у Ну, у них свои поля, а есть еще люди, которые занимаются просто производством томатов, да. И занимаются производством томатов для промышленных Где вы ну, на какой объем вы уже заключили договора у вас есть какой-то да, 30 процентов мощности завода уже на сегодняшний момент так, так. прием от населения как таковой вообще где-то или только юридически прием от населения прямо у нас на приемном пункте расчет в кассе ну потому что у нас основная проблема как нам где-то по крайней мере нет это вопрос переработки мы дискуем мы дискуем столько продукции, что это ну абсолютно никуда не идет. цена падает низко. Мы дискуем, мы ее не вывозим. И и... Сайт есть у вас или что-то такое, чтобы людям куда смотреть контакт. Через пару недель э, я презентую. Всегда? Через пару недель мы занимаемся. Ну, не Реклама Сейчас на следующей неделе по закупке стоит. томата выходит. Да? Району, да. То есть сельский храм, да, это вопрос больше к вам, если есть интерес у вашего населения, если здесь именно есть прием от населения. Конечно, да, доставка сюда своим, но лучше да. сюда доставить и купить под продажу по такой цене, иметь такую возможность, чем То есть у нас наш юг Украины, это а, рискованное земледелие по сути, потому что нужно орошение, и сколько, сколько сил туда вкладываем, это по -муску, Да, по поводу вакансий, по поводу людей, по поводу, потому что я только что анонсировала, что вы у нас были, вы обращались, какое количество людей у вас еще в вакансиях, сколько необходимо. Как, как на, сегодняшний день. на сегодняшний день реклама идет уже месяц. Угу. Обратилось порядка там, 300 человек. Угу. А, взяты, уже оформленные на работу 20 человек под вопросом еще, будем говорить, там 20-30. У нас на тот момент не хватало еще специалистов, технологов для того, чтобы провести как бы, такие собеседования. Сегодня уже укомплектован штаб, mm -hmm. лаборатория, пол, лаборатория полностью закрыта, уже покрашена, вымыта, осталось пол протереть белой салфеткой и все. И занимаемся этим вопросом в ближайшие mm -hmm. месяцы с завода будет только Плескован. В Каплитон, море предложений. Мы как бы... Ну, насколько ну, на сегодня бесплатно? есть еще вакансий? Вот, в любом случае, вы Я так понимаю, заинтересована в специалистах. 50-70 человек мы готовы принять на работу. И еще принимаем. да. А где эта информация? Вот сейчас вот так. информация взять. в газетах районных, областных, Херсонской, а Николаевской области. В электронном yes, виде для, это да, то есть. В, тогда, в электронном, да? электронном виде, да, виде все есть. Это, в принципе, для всех у нас на экране круглосуточно организовано. Значит, анкетирование. То есть приходят люди, заполняют анкеты, оставляют свои данные, оставляют свои координаты и с ними связываются наш менеджер по персоналу. На mm -hmm. выходе все оставляем основной... да, <laughs> анкеты. Савченко еще... первого у нас... Савченко.

Ну, та информация, которую он дает, она не решает вопрос. А Мы хотели бы взять в аренду этот участок и начать работы по дому. Вот, да. в прошлый раз я приехал, опять да. охрана бегала три часа, гоняла детей по дому. Он вам дал информацию, что это продано было как что? Как? Он сам не знает. Он не знает, как это. Нет, он просто не хотел говорить. Ну, что-то надо как-то помочь, чтобы он говорил, потому что... Поэтому у ну, он... меня с ним встреча с ну, вы готовы помочь, да, чтобы конечно. мы взяли участок в аренду конечно. и сделали реконструкцию конечно. дома? Потому что мы, в принципе, сделали уже экспертизу. Конечно. И мы уже потратили время, конечно. деньги, мы идем да, постепенно этим путем, да. И нам да, очень да, много. Получается да. такое, что наша охрана там уже из-под плит детей вытягивала. Ну, это, же неправильно. Это вы про дом пяти? Конечно, если, кстати, ну, я не знаю, оно через вас никак не проходило, потому что это же, ну, недостойка. не построено. Нет, оно у нас проходило, я знаю, я когда оформлял вот эти все делянки, то оно... И земля отведена? Ну, она вполне возможно, да, еще на, на может быть даже. Но по тем материалам, которые я сдавал... Но если то... -то номер, значит, она не отведена. Значит, ее надо отвести. От вас заявление было, все список. Но жмежах на самом Нет. Нету плана. Мы готовы вот эту часть взять на себя, оплатить и сделать это. Ну, у вас есть документы, можете их найти. Если хочешь, я напишу анкету. Хочешь, и я вам да. поможу Хочу. в этом плане. Да. Тем более у нас Елена Владимировна передо мной откровенная да, книга. Да, <риклад> Тут у нас є ну, у нас є необхідність да, це, це здание не потерять, не розібрати. Я лично їздив з могоричами по этим всім участкам. Вот, було дуже великий спротив, тому що зрошення тоді управління зрошення це перше.